Ника у нас решила искупаться в речке местной. Это ты решила, я согласилась. Ну, я предложила как вариант. Давай лезь к Нике. Так где его поднимем? Ник-то тебя поднимет. Она. А, ну вон там дальше это столбик был, уже меньше. Да идете по речке дальше туда. Да там маленький. Ой, оказывается, эти мальчики не тут перелезли. Они вообще с той стороны. Пойдем. Куда? Ну там лестница, я уже вижу ее. Пойдем. Держись за Нику. За Нику держись за шею ей. Она упадет, и я с ней. Ты не упадешь. Упадет. Я же как накатилась, давай. Вот тебе стекло, ты не... А на камеру. Новый способ передвижения. Ну, не упадет уже, хорошо. А ты снимай. Смешно же было. Милан, дальше не наступай сразу на камни. Ты не ноги снимай, а всего ребенка. Свои ноги. Ладно. Паузу там есть, ставь паузу. Ты куда? А мне интересно, здесь вода соленая? Поснимай меня, Милан. За объектив не трогай это. А я. Камни. Я сейчас упаду, подожди. Нет, спасибо, мне так не надо, мне так не нравится. Ну и дошли до островка какого-то. Вау. Где-то посередине речки весело живем. Что? Там? Милана там уже здесь разошлась. Побежали. Ой, ё-моё, здесь какая-то фигня. Где глубоко, сейчас проверим. Здесь такой ручеек, мама там кое-как сказала, вот там вот туда вот залезть. Милан, сейчас унесет тебя течением. Так, давай. Давай, снимай меня, Милан. 10, убери камеру. Ладно. Боже мой. Ай, да, как? Маленькая. Мартыша. Иди. Милан, идем сюда. Ты чего меня брызгала? Тут как? Здесь, там? Окей. Милка. Аккуратно слезай. Все, слезай оттуда. Слезай. Вон там как глубоко было возле моста, смотри. Пипец. Вот это Пипец тут течение. Течение, переводчик с Миланиной. Да, тут вообще, наверное. Вот, смотрите, там собака. Смотрите, как там собака едет. Самочатись. Потом еще какое-то место будем ехать вот там вот сейчас вот туда домой туда. Ника, тебе спало искупаться там. Пойдем. Ну дай хочу нам рюкзак, чтобы не погиб. Вот так она.
ветром сдует. Что дальше по ступенькам? И сразу на море окажешься через секунду. Лайфхаки от мамы. Вероник решил тут утопиться. Милан, не ходи, пожалуйста. Я здесь буду стоять. Стой, Милана, не ходи. Я тебя... Милана! Мам, я думаю, это тупая идея. Милана, не ходи. Ты слышишь? Нельзя, говорю. Уйди отсюда. Ой, нам видео надо закончить. Закончить. Закончить компилочку, потом следующий видео. Да. Обзор на рай. Камеру мне там привет дайте. А что ты в раю-то откажешься? На ад. Ну давай. Все, что ли, ну классно. Сама иди. Полицейские, мы сидим просто, ничего не собираемся. Ты здесь, мы здесь просто. Нет. Пойдемте бегом от них, а? Вдруг они по нашу душу. Посмотрели на камерах, как мы тут лазим. Ой. Вдруг они к нам идут. Ой. Ничего страшного. Дядя там идет. Идет. Влад, тебе туда не надо. Сколько мама раз тебе сказала, что тебе туда не надо? Ну, я хочу. Нет, на речку туда, вот она не хотела. Здесь она хочет. Нет, тебе туда не надо. Их здесь уже вызывают, там 15 лет, припасти. Топ-топ-топ-топ-топ. Ты чё? Да что, всё нормально? Да. Не надо, там очень высоко спрыгивать. Сейчас на ней проверим сначала, а потом это... Глубину. Ну что, Милке тоже можно было купаться? Снесет, да? Короче, она 13 лет много ела, чтобы тут пройти. Росла, тяжелой стала. Я сама в озере ела! Смотри, все. Не ходи туда только, Милка. Принеси нам рыбки! Ну что, ты переживал за сестру? Круто! Садись, загорай! Ты единственная там! Это твой остров! Персональный! За тобой самолет прилетит, вертолет! А ты куда пошла-то? Менты идут по ее душе. Сейчас ей будут кричать. Ну тут Милка! Я могу. Да, мам? Нет, ты нигде тут не можешь. Да! Не! Мы что, видим, что ли, думаешь? Ну ты проверь. Как это? А, ну может почувствовала бы. Ну и где-то место проверенное, Вероник. Че, полицию вызываем? Эвакуировать будем? Мне кажется, здесь. Вот здесь может быть? Да, вот здесь. Помню, вот это, за маленький ветерок, я думала, вот эту палочку. Точно, видим, дно прям. Прям видно. Ну тут знакомая эта железячка. Ну хоть баловаться. Ну может на пару шагов не тут, давай иди. Вероник, даже не по колено, давай быстрей. Ой, я что-то глубже. Ты отклоняешься от курса, мы тебе говорим вот сюда. А ты куда идешь? Милка, круто. А я вижу, иди там.
Че орут там сзади нас? Вот страшный аттракцион, попробуй доберись на берег. На море нас тоже ждал экстрим в речке. И все купаются. Вика, лови ее! Быстрее! Она ненадежная, мелко! Выходи! Мне нельзя доверять тебе! Буду доверять. Я думаю, мы взяли ручку, будем прыгать. А она подводный, по воду. Мне хочется затащить. Мама не было вообще. Это там глубоко, оказывается. Блин. Нам помахали. Ага. Все, И поплыли всё. домой. Их реально сносят. Я думала, я одна такая тупая в речку пойти. А тут сколько людей-то. Я такого не ожидала. Все, пока-пока.